Мой лучик, давай уедем. Сядем в поезд из ржавой меди. Накачаем себе комедий, чтоб в пути не пришлось скучать. Побываем в Париже, в Ницце. Говорят, там легко влюбиться. Я влюбился в твои ресницы и округлый изгиб плеча. Время жить, подниматься поздно, целоваться, пока есть воздух, собирать золотые звезды, словно ягоды, в две руки, танцевать, пока держат ноги, забивая на все тревоги, на двоих проходить дороги, горы, реки, материки, находить красоту повсюду, по-наивному верить в чудо, сладким медом лечить простуду, поцелуем лечить печаль, говорить о большом, о сильном, рвать тяжелые апельсины и сидеть под бескрайней синим, попивая горячий чай, спорить, злиться и сквернословить, петь заевшее «Oh my loving» и ловить волосами дождь, в взглядах ласковых растворяться, греть дыханием жарким пальцы, гордо бремя нести скитальца. Эй, мой лучик, пора, идешь?